да? Да, можно сразу память написать. А, да. Проспект. Напрямую выходит в центр города. Не, давай вот поднимемся, откуда мы церковь видели. Очень хорошо. Центр, да? В Москве Ленинград заряд начинается. А не я. Сейчас там поближе стали. Исторический центр. Реставрация. Вот как раз на Волчью стали. Тут ее ремонтируют. Строили пьющий, да? Один из них.